Всем привет, с вами Роман Тарасов и новости науки и фантастики. В этом выпуске про новую жизнь в космосе найденную, про ветра зимы и многое другое. Начну я, пожалуй, с новой жизни, которую нашли на одной из экзопланет. Новость проскочила буквально на днях. Все в шоке, там нашли какие-то органические вещества, явно какие-то происхождения их, ну, так скажем, органическая, там явно органическая жизнь. Сначала скажу, как выяснили, это с помощью анализа спектров нашли органические вещества в атмосфере. Вот. На планете довольно одной из ближних к нам. Вот. Но тут есть нюанс, маленький такой нюанс, очень-очень маленький. Дело в том, что нашли диметилсульфид. Это органическое вещество, которое появляется при при жизнедеятельности органических организмов, да? Так скажем, белковой органики. И считается, что это как бы один из признаков жизни органической. Но и тут есть нюанс. Дело в том, что его нашли там вроде как бы много, да? Но не факт, что он же может синтезироваться не обязательно в процессе жизнедеятельности органики, да, но и другими там способами. Вот. И тут есть нюанс. Дело в том, что в кислородной среде он быстро разрушается. То есть у нас кислородная среда, и он быстро разрушается, поэтому больших накоплений нет. А вот если атмосфера водородная, то вполне может быть, что он там скапливается. И таким образом мы заметили эти биосигнатуры. Вот. Может так, что вполне может быть, что это просто какая-то чистая случайность. Ну и ко всему прочему напомню, что экзопланеты иногда не то, что там ошибаются в их спектре, в составе и прочем, иногда их просто-напросто даже закрывают. То есть нашли экзопланету, потом хопаньки, а она оказалась, что она не такая уж и экзо, и не такая уж и планета. Какой-нибудь там паучок прополз по телескопу, там муха пролетела, или там какой-нибудь астероид случайно пролетел в область зрения светофора, и показалось, что это изменение светимости звезды, которая характерна для наличия экзопланет. Так что, пускай ученые дальше занимаются, мы посмотрим, будем наблюдать. Может быть, что-нибудь найдут когда-нибудь. Так, теперь переходим к Джорджу нашему Мартину и ветрам зимы. Он в интервью заявил, что ветра зимы это проклятие с его жизни. То есть роман, по его словам, роман задержался на 13 лет. Он продолжает на нем работать, но периодически ему приходится отвлекаться на другие проекты. Судя по его активности, там сериалы и кино, фото с лютоволками, там не периодически, он там постоянно какой-то фигней занимается. Вот. Так что продолжаем ждать. А геномы человекоподобных обезьян, человекообразных, наконец-то дочитали до конца. То есть уже, в принципе, были опубликованы статьи, что они прочитаны полностью. Но на самом деле не так. Там не хватало где-то 200 миллионов нуклеотидов, например, как у человека. Там, ну, у обезьян чуть поменьше, там, чуть побольше. Вот. Почему считалось, что уже просчитан, да, как бы. Дело в том, что того, что просчитано, уже хватало для практического применения. То есть все технические моменты, да, там можно было считать. А это всякие повторы и прочее. И находились они в основном на теломеразе, это теломере, так сказал, теломераза это фермент. Теломеры это окончание хромосом, да, и центромер это куски, за которые белки цепляются, когда
хромосомы растаскиваются. То есть они никаким образом не влияют на нашу генетику там, и прочее. То есть чисто вот просто куски нефункциональные, точнее, они функциональные по-своему, но чисто с точки зрения передачи информации они не функциональны. Вот. Они просто выполняют там в теломеры защитную функцию, защищают хромосому от кодирующие участки от повреждений при копировании, а центромеры это чисто транспортные куски, которые там, ну как крючок, то есть там вот, подцепили и оттащили. Вот. Но теперь уже и их тоже полностью человекообразных обезьян расшифровали. Это статья в Nature появилась с полностью доделанными геномами в обоих видах шимпанзе, западной гориллы, гунтанг-калимантанского, суматранского и сиаманга из семейства гиббоновых. Это тоже человекообразные обезьяны, если вы не знали. Я вот только вот из статьи узнал об этом. Lionsgate, которая планировала, компания Lionsgate, которая планировала сделать киновселенную Горца, все-таки продает на него права, эту франшизу. Передает и покупать его будет, скорее всего, по всей видимости, United Artics, это подразделение Amazon MGM Studios. То есть вроде бы они уже завершили переговоры о приобретении прав, и, скорее всего, дальше будет этим заниматься Amazon. Когда выйдут какие-то там сериалы, фильмы и прочее, по франшизе неизвестно, потому что нам вроде съемки должны были начаться в 2025 году, но их вот отложили, по всей видимости, из-за того, что вот они там с франшизой что-то мутят. Ну, там посмотрим, как дальше будет. Будет ли вообще что-то. Почему Lionsgate отказались от Фрагорца, никакой информации нет. Они молчат об этом. В Орляне, в некрополе галло-римского времени нашли 21 свинцовую табличку с проклятиями. Вот. Некрополь найден уже давно, еще в 22 году, во время раскопок на месте больницы Морт-Мадлен. Вот. На этом некрополе хоронили где-то с конца первого до начала 3 века нашей эры. То есть нашли больше 60 захоронений, нет погребений по обряду кремации, все умершие взрослые мужчины, возможно, это там кладбище для людей какой-то группы, там, профессии или еще по какому-то признаку они там объединялись. Вот. Что интересно, гальскую табличку одна из табличек была на гальском языке написана. То есть латинскими буквами, но но латинскими буквами, но на гальском языке, что интересно. Вот. Почитать ее смогли только с помощью методики RTI. Это когда вот ставится объект изучаемый, ставится неподвижно камера, делается много снимков, но каждый раз меняется угол освещения. То есть, и в итоге потом эти фотки складываются в один файл, собираются в один файл, и получается такой многомерный, он 2D, но многомерный, более выпуклый, более четкий изображение. Вот, надпись была сделана, говорю, на гальском языке. Автор проклятия рисует Марсу Царственному, пронзающему имена, возможно, какой-то богине Регине. И вообще там 13 или 14 имен. Одно повторяется, поэтому там непонятно. Может быть 13, может быть это разные люди, а может быть что-то кто-то другой. Вот. При этом автор этого манускрипта проклинает этих людей за злосчастный несправедливый поступок. В апреле в Новосибирском издательстве «Автограф» выйдет антология «Лаборатория воображения. Альманах фантастики, фэнтези и мистики» №1 за 2025 год. Составитель Ксения Баховец, она же Крутская. Это первое издание. В
антологию вошли повести и рассказы на тему поиска. Это авторов Эрик Гэдверсон, Анна Салтыкова, Мария Кузьмина, Николай Баховец, Александр Смирнов и другие авторы.